Всем привет! Сегодня четверг, сейчас 3 часа еду за Полиной в школу, за Нилом в детский сад. Решила немножко вам показать, у нас тут резко наступила осень, ну как резко, деревья начали желтеть. Погода хорошая стоит, небо голубое, правда сейчас немножко какими-то облаками затянуто. Но уже дым весь прошел, слава богу. Хотя, насколько я знаю, слышала, там на западном побережье все еще жарко, в Калифорнии. У нас уже вот сейчас я еду. Вот моя любимая температура, моя любимая погода. Это когда вот так воздух свеж. Сейчас вот 69 градусов машина показывает по Фаренгейту. Просто замечательно. Сейчас заберу Полину. Возможно, с ней сходим. Хочу зайти в хобби-лобби и прикупить что-нибудь осеннее для украшения камина. Если она сейчас будет в настроении, то она иногда бывает не в настроении. Потому что у нас как украсила весной, думала летом поменять декорации, но так руки не дошли. В общем, весенние декорации на камине, вот, которые у нас там стоят, до сих пор стоят, а уже тут осень, понимаете ли. Так что надо хотя бы на осеннее поменять. Ну и на крыльцо, может, что-нибудь такого осеннего купить. Не знаю, да посмотреть, что там есть. В общем, хочется зайти глянуть. Вот. Вчера ездила к окулисту. Проверили мое зрение. Хуже не стало, слава богу. Как было, так и есть. Заказала пару очков новых, потому что мои старые уже, которые мне больше всего нравятся, которые без этих вот штучек на нос, которые одеваются, да, просто как бы оправа. Мне такие более удобные, больше нравятся. В них уже стекло вываливается. Ну, то есть оно вывалится и потом вставляется назад. Ну, как бы не плотно держится. Вот. Еще есть пару пар, но они как раз вот с этими держателями для носа. Я их вообще редко одеваю. Так что вот, заказала себе пару. Одни очки заказала эти солнцезащитные, но с линзами такими, да, то есть чтобы в них можно было ехать в машине. Я очки одеваю, в принципе, только для того, за рулем, потому что мне вдаль нужно смотреть. Так, куда мы тут выезжаем? Вот, а так, в принципе, я их не ношу. Ну, иногда, если вдаль что-то смотреть, там на работе, на какой-нибудь экран, да, во время каких-нибудь презентаций. И дома, ну, в принципе, даже дома, когда я фильмы какие-то на экране смотрю, я не одеваю. Иногда могу, редко. В общем, мне больше всего как раз солнцезащитные и нужны, чтобы за рулем, когда солнце светит, можно было ехать. Вот я тут приезжаю, Полину забираю как раз возле хобби-лобби этого магазина. Она сюда приходит, потому что я уже там говорила где-то, на парковку к школе лучше даже и не думать ехать. Там потом минут 40 оттуда выезжать будешь. Тут же все школьники на машинах. Кто только достиг такого возраста, когда уже могут водить, то все. Редко кто не ездит. Она меня вон там под деревом ждет впереди. Стоит. Ствол подпирает. Увидела, что я тут стою, идет. Так, мы уже дома. В общем, вот эту вот всю красоту, которую я еще весной создала, сейчас будем переоформлять, потому что надо к осени подготавливаться, да. Полина, в общем, со мной не захотела идти, я сама сходила. Купила вот такого вот чувачка на палке. Его мы на улицу воткнем. У меня по плану, надеюсь, он туда воткнется. Сейчас. Так. Только с него надо этикетки сначала снять. Вот в этот горшок. Вот туда воткнем. Будет стоять и всем говорить привет. Нил зовет. Сейчас, секунду. Так, я вернулась. В общем, вот такой чувак на улицу пойдет. Надеюсь, он там не сильно это самое испортится от непогоды или погоды. Ну и еще я купила вот такой пакетик. Сейчас покажу. Здесь не только на камин, я еще и кое-что на стол на кухне хочу. Ну, в общем,
кучу всяких веточек, которые вместо цветочков будут. Это я потом как сделаю, покажу результат. Такую сову купила. Мне понравилась, такая симпатичная. Тоже будет сидеть там. Так, вот она, стол на кухню будет. Вот такая скатерть. Ну, вернее, table runner называется. Такая вот. Две таких тыквы. Это, скорее всего, на камин. Так, тут еще веточки. Еще не все веточки достала. Еще много веточек. Это вот тоже на кухню. Вот такую табличку я купила. Это на улицу, на дверь повесить. Вторая тыква. Тыква не настоящая. На всякий случай сообщаю. Сейчас Нел. И два таких ведерка. По задумке вот так. Ну, не знаю, посмотрю, как оно будет смотреться. Вот вместо тех, которые там зеленые шарики, хочу так сделать. Но это чуть больше, чем те зеленые. То есть посмотрим, как пропорции будут со всеми этими. И с совой. Сова будет слишком маленькая, наверное. Не знаю. В общем, сейчас будем делать. Посмотрим, что из этого выйдет. В общем, вот такой осенний натюрморт получился на кухне. Вместе со скатертью. Ну, в смысле, это называется table runner. Теперь шторы надо менять на осенние. Оранжевые, что ли, повесить какие-нибудь. Надо подумать. Потому что это точно не осенний цвет. Ну, пока так. В общем, шторы надо еще искать. Так, сейчас дело за камином. Еще, кстати, осталось 2 тыквы и листья. Но это мы куда-нибудь сейчас приспособим. Ну, в общем, вот осень пришла в наш дом. Вот так вот. Все стоит. Огонь зажечь. Когда будет прохладнее, сегодня 70 тепла на улице. Ну, с утра. Я, кстати, сегодня уже утром зажигала. Утром было 40 с чем-то. И в доме так довольно прохладно было, потому что мы на ночь ставим меньше температуру. А мне тут с утра работать, у меня ноги отмерзают. Так что я уже даже грелась. Вот. Так что люблю осень, люблю краски. Осень – мое любимое время года. Без осени жить не могу. Вот не знаю, мне во Флориде не нравилось, потому что там... Вот осень, кстати, вообще-то там есть зимой. Когда зима, вот такая погода, как я люблю осенью. Но все равно не то немножко, потому что, во-первых, деревья не желтеют так. Нет таких красок осени нет там. Вот, поэтому теплый климат не для меня, там, где осень нельзя почувствовать. Ну, осталось вот... О, у меня, кстати, даже коврик под цвет. В общем, надо на кухне шторы менять. Единственное, что не подходит. Сейчас еще надо вонючку, свечку поменять, зажечь. Есть осенний запах у меня такой, спайси, как он по-русски называется. Ну, в общем, пахнет будет, чтобы пахло осенью. Вот. Ну, и этого чувачка надо воткнуть. О, чувачок поселился. Будет тут теперь стоять. Ого! Вон еще кто поселился, смотрите. Блин, вчера этого здесь не было. Это Андрей. Сейчас приедет, уже звонил. Пускай он с этим разбирается. Ужас какой. Ну, смотрите, эти цветочки осенние. Вот эти летние совсем загнулись, которых надо было выдернуть вообще. А эти любят прохладу и тень. Эти ничего так. Так что пускай пока осень посидят, порадуют. Сейчас еще эту дощечку. Надо найти крючок. Я его покупала в прошлом году, чтобы повесить вот эту дощечку. Я хочу показать. Решила попробовать. Заказала. Так, это я вам тут на подоконнике показываю. Тут еще дневной свет есть. Такие, это как лак для ногтей, только это не лак, а пудра такая. То есть наносится типа клея что-то, потом палец обмакивается в эту штуку, и она задержится, эта пудра, только там, где клей был нанесен. Ну, не клей, а средство, да. И потом сверху покрывается вторым. В общем, оно вот мне пришло, но я еще не пользовалась.
Завтра мне опять на работу свою военную ехать, так я даже не знаю, стоит или не стоит, а то облезет. Но если вдруг через день, второй день буду ходить с облезлыми ногтями, потому что тащить еще туда для снятия лака жидкость, это уже как бы слишком. Вот, а еще вот таких 2 штуки заказала. Вот этот вот, это то, что мы вам говорили, с Андреем рассказывали, для губ. Вообще классно, заживляет. Вот когда у нас на солнце обгорели, за день буквально все проходит. У меня воздух у нас тут, ну, климат сухой, да, вокруг кутикула трескается, сохнет сильно, вот я мажу. Вот это вот классно, в общем, очень хорошо действует. И оно не дешевый, сразу скажу. У меня был пробник до сих пор. И это вот я наконец купила большой размер, да. И я их купила 2. Еще один со вкусом манго. Этот с мятой, а этот манго. Вот, но этот, я его просто в руке помяла. Я его еще не пробовала. Только мяту не пробовала. Вот. Ну, классно. Здесь написано Universal Skin Self. Классно, в общем, штука. Советую. По крайней мере, нам с Андреем нравится. И мы тут в очереди в аптеку. Мне нужно лекарство мое забрать. Я онлайн заказала. Сейчас подъедем, заберем. За Полиной в школу уже надо. Она через 5 минут закончит. Вот, потом Полину забрать. А потом я сегодня еду на свою службу. Отвезу их домой и поеду.